тебя, блядь, выиграет один четвертый. Ну, блядь, что за них расходы? Что за них зато? Бег повел жетон. На втором месте повелитель Хан, на третьем месте Пафос. А повелитель Хан нихуя не бежит. Бег ведет жетон. На втором месте Пафос, тут же повелитель Хан. Повелитель Хан вышел на второе место. Четверть пройдена за 37,6 секунды. Впереди жетон. На втором месте повелитель Хан, на третьем месте Пафос. 37,6. Лидирует жетон. На втором месте повелитель Хан. На третьем месте Пафос. Так и будет. Четверть пройдена за 36,4 секунды. Впереди жетон. На втором месте повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Бег ведет жетон. На втором месте повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Лидирует жетон, на втором месте повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Четверть пройдена за 36,1 секунды. Впереди жетон, на втором месте повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Лидирует жетон. На втором месте повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Четверть пройдена за 33,3 секунды. Бег ведет жетон, на втором месте повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Я его жду. Бег ведет жетон. На втором месте повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Четверть пройдена за 32,4 секунды. Впереди жетон. Тут же повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Бег в борьбе ведут жетон и повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Впереди в борьбе жетон и повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Бег ведет жетон, на втором месте повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Четверть пройдена за 31,8 секунды. Бег ведет жетон, на втором месте повелитель Хан, на третьем месте Пафос. На первое место в борьбе ведут жетон и повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Лидирует в борьбе жетон и повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Четверть пройдена за 31,8 секунды. Впереди жетон, на втором месте повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Бег идет жетон, на втором месте повелитель Хан, на третьем месте Пафос. Лидирует жетон, на втором месте повелитель Хан, на третьем месте Пафос.
Человек ведет жетон, на втором месте повелитель Хан, и на третьем месте Папас, а приз выигрывает жетон. По производственной работе Александр Николаевич Павлович.